Кажется, наш город – открытая книга, но стоит копнуть глубже, и открывается совсем другой Гродно. Таинственный, загадочный, со своей историей и невероятно интересный. Но как-то мы привыкли, что все самое интересное расположено на правом берегу Немана. Замки, музеи, дворики. Но ведь есть еще левый берег, где, казалось бы, кроме францисканского костела и нет ничего. Но как же это ошибочно? Сегодня я расскажу вам очередную интересную историю, которая получилась случайно и спонтанно. А все началось со старого кружевного элемента декора на доме, в котором при ближайшем рассмотрении угадывалась цифра 1925. Заинтересовала? Ну тогда присоединяйтесь. На левом берегу Немана в Гродно разворачивались не менее интересные события. Собственно, заселение левого берега, который составлял часть так называемого Занеманского посада, началось еще в Средневековье. Вероятнее всего, тут, в 1392 на помощь осажденному гарнизону на противоположном берегу князем Витовтом был построен новый замок. После крестоносцы возвели здесь Нью-Гарден, Новый Гродно, который тот же Витовт позже и сжег. Здесь, на левом берегу, нашел спасение Петр I, уводя свою армию от поражения, а уже зимой 1796 во время работы прусско-русской демаркационной комиссии Форштадт едва не стал частью Пруссии, которая потребовала уступить ее левый берег, вплоть до реки Свислочь. И в конце концов немцы уступили, но в специальном мемориале указали, что делают это в знак глубокого уважения к российской императрице. Ответ российской стороны был категоричным. Прусский король не может отказаться от предместья, у него и так нет на него права. Вплоть до Второй мировой большинство населения Гродненского форштадта составляли евреи. Еще около 1760 года тут была построена знаменитая деревянная синагога на Форштадте, подломанной крышей, в несколько ярусов, с башенками и четырехскатными куполами. Она находилась на высоком плато на сегодняшней улице Дармина и сгорела летом 1941 года. И хотя это место очень пострадало во время последних войн, здесь сохранилось гораздо больше исторических памятников, чем это может показаться на первый взгляд. И сегодня я покажу и расскажу вам не менее интересную историю об одном примечательном доме на улице Левонабережная, дом под номером 2. Думаю, многие не раз обращали на него свое внимание, уж очень необычный. И присмотревшись поближе, я с удивлением увидела, что в резном украшении дома застилизована надпись года постройки 1925. Это что значит дому 100 лет? И поверьте, за свою столетнюю историю он пережил и увидел много событий, но обо всем по порядку. Для того, чтобы рассказать его историю, надо показать, как все начиналось. Наверное, каждый гродненец знает, где на улице Буденного стоит стенд с указателем, что здесь в такие-то годы располагалась фабрика по производству и печатанию, в том числе игральных карт, фабрика Лапина. В 1923 году гродненский предприниматель Александр Лапин открывает новое направление – производство игральных карт. И через 10 лет его фирма уже входит в четверку главных производителей игральных карт в межвоенной Польше. Вот здесь располагалась эта фабрика. Гродненская фабрика особенно известна своей серией карт с королями. Сохранилось всего несколько оригинальных карт, найденных на чердаке одного из домов в городе Гродно. Сегодня их можно увидеть в музее Нового замка. Так же, как и прочитать историю фабрики Лапиных. Но, как оказалось в музее, экспозиция с картами убрана в запасники. Но у меня есть архивные съемки, так что я вам все же их покажу. Сейчас в музее только такой стенд с этикетками, которые печатались на фабрике Лапиных. А вот что у меня было в архиве. Вот это карты, которые остались. Почему серия с королями необычна? Потому что в игральных картах использовались реальные портреты королей. Неизвестно было имя художника, их создавшего, но в изображениях легко угадываются реальные исторические личности. Король Треф – Стефан Баторий, король Пик – Ян Собеский. В Бубновом несложно угадать Сигизмунда Августа, а в Червовом – Казимира Великого. Большинство представителей семей Лапиных не переживет фашистской оккупации Гродно и погибнет в местном гетто. Но остался дом, который они построили. И это именно он, на Левонабережной 2. Почему именно здесь? Кто его знает. По словам местных жителей, кто здесь живет в доме, они рассказали, что Лапины построили этот дом для дочери в подарок на свадьбу. Так ли это или красивая легенда, не берусь судить.
но информация такая есть. И это самый необычный дом на улице, двухэтажный деревянный особняк с очень необычной архитектурой. В доме сейчас 3 квартиры, и по истории после 1939 года дом национализировали и фабрику также, и превратили в многоквартирный. Тут раздавали жилье работникам завода карданных валов, который находится выше. И сначала в доме жили 6 семей, а теперь только 3. Дом очень необычный, ни на какой не похожий в нашем городе. Что-то отдаленно напоминающее можно найти в микрорайоне Новый Свет. Это район улиц Мицкевича, Белинского, но все не то. Здесь сохранилась также отдельная лестница, которая ведет на 2 этаж, и дом, в общем-то, уникальный. Возможно, он не в лучшем состоянии, как все многоквартирные дома, но все же, когда в доме один хозяин, то и смотрят за домом по-другому. Но, может, в этом его и прелесть, в самобытности и непохожести. Немного запущен, но былое величие угадывается, и уж если подумать, что в этом доме, а ему, между прочим, 100 лет, и это юбилей, то понимаешь, что все это не так уж плохо. Дома, стоящие на этой улице, видели наводнение 1958 года, и все было подтоплено, но этот дом устоял. Выше по улице, ближе к железнодорожному мосту, сохранились дома 1928 года постройки и даже старая брусчатка. Все дома тут частные, построены еще в начале 20 века, живут целыми поколениями, и местные жители рассказали, что дома построены еще дедами на этих участках, а к шуму железнодорожных составов привыкли. Шумит железка почти круглосуточно, начиная с 3 утра и до поздней ночи, но как-то уже привыкли и не замечают. По поводу игральных карт Лапиных могу еще рассказать историю, что не так давно, кажется, в 2017 году, группа энтузиастов задалась целью восстановить колоду карт с оригинальной рубашкой и портретами королей, такие же, как печатались на фабрике Лапиных. И все получилось, и эти сувенирные наборы карт даже можно сегодня купить. Во всяком случае, у жителей дома Левонабережной 2 они есть. Вот такая история старого дома получилась. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, оставляйте комментарии, что вы обо всем этом думаете. Может быть, вы здесь живете и у вас есть какие-то интересные истории. Также у меня есть телеграм-канал, где я каждый день оставляю какую-то необычную одну новость о городе Гродно. Один раз в день. Я не перегружаю информации, сама не люблю, когда в телеграм-каналах начинают 10 историй сразу, и когда уже прочитаешь 10-ю, ты забывал, о чем там была первая. Так что все очень ненавязчиво. Если нравится, присоединяйтесь. Ну а я, как всегда, всех обнимаю. Всем пока.